Представьтесь, да. пожалуйста, правильно, имя, фамилия, должность. бурик да? Алексей Сергеевич, заместитель губернатора Неплодородской области. Скажите, подрядчик, что за фирма выполняла работы, насколько опытная, ответственная контора вообще? Значит, подрядчик это фирма «Львов реконструкция», одна, одна из трех предприятий, которые имеют лицензию по работе с объектами такой сложности. Это которые входят в нас культурное достояние нашего государства. Фирма очень опытная. Как бы, они уже третий год у нас проводят реконструкцию, до этого не замечалось. На данный момент Часатель? руководитель предприятия выехал к нам сюда вместе с да. э, генеральным проектировщиком из Киева. Да. Э, предварительно в телефоне все затраты, которые были понесены. И нанесенный ущерб будет возмещаться за счет фирмы подрядчика, которая допустила данную ситуацию. И мы сейчас видим по размеру нанесенного ущерба, что те сроки, которые оставили. Мы по вводу этого памятника э, вот в эксплуатации и окончании реконструкции они нарушены не будут. А какой ущерб, если не секрет, примерно? Э, мы не можем сейчас сказать. У нас есть общая сметная стоимость, которой мы проводим памятник. Мы не можем выделить отдельный участок. Как только она будет, я думаю, что завтра эта цифра уже будет а определена. Общая, общая смета какая? И когда сдачу объекта планировали? Общая, общая смета 100%. реконструкции данного памятника 28 миллионов рублей. Повернега архитектура будет она сдаваться в конце 2014 года. А завершение, завершение реконструкции, да. А когда начали? Э, начали мы в 2011 году. В начале, в середине? В, начале, в середине 2011. Вот этот участок, который загорелся, это.